Минобороны России продолжает изучать полученные от сотрудников украинских биолабораторий материалы о реализации военно-биологических программ США и их союзников по блоку НАТО на территории Украины. Западное средства массовой информации и некоторые специалисты-биологи, чаще всего имеющие второе американское гражданство, высказывают сомнения в отношении достоверности опубликованных нами материалов. Хотелось бы обратить внимание, что документы имеют подписи реальных должностных лиц и заверения печати организации. Мы считаем, что на территории Украины создавались компоненты биологического оружия. Перед вами документ от 6 марта 2015 года, подтверждающий непосредственное участие Пентагона в финансировании военно-биологических проектов на Украине. Обращаю ваше внимание на то, что соглашение о совместной биологической деятельности заключено между военным ведомством США и Министерством здравоохранения Украины. Однако реальным получателем денежных средств является лаборатория Украинского Министерства обороны, расположенная в Киеве, Одессе, Львове и Харькове. Общий объем финансирования составил 32 миллиона долларов. Не случайно, что указанные биолаборатории были выбраны Управлением по снижению угрозы Минобороны США ДИТРА и компанией-подрядчиком Black and Twitch в качестве исполнительного проекта UP8, направленного на изучение возбудителей конго-крымской лихорадки, лептоспироза, хантавирусов. Соответствующий запрос Пентагона о привлечении украинских лабораторий для реализации проекта представлен на слайде. С нашей точки зрения, заинтересованность военных биологов в США связана с тем, что эти патогены имеют природные очаги как на территории Украины, так и в России. А их применение может быть замаскировано под естественные вспышки заболеваний. Именно поэтому данный проект получил дополнительное финансирование, а сроки его реализации были продлены. Анализ документов в части проекта П-781 по изучению путей передачи человеку заболеваний, характерных для летучих мышей, показал, что работы проводились на базе лаборатории в Харькове совместно с скандально известным центром Лугара в Берисе. Общие затраты Пентагона на его реализацию в Украине и в Грузии составили 1,6 миллиона долларов, большую часть из которых получила Украина как основной исполнитель. Полученные Минобороны России документы говорят о том, что исследования в данном направлении носят системный характер и проводились как минимум с 2009 года под непосредственным контролем специалистов из Соединенных Штатов Америки в рамках проектов П-382, П-444, П-568. Одним из кураторов этой деятельности является глава офиса ДИТРА при посольстве США в Киеве Джоанна Уинтрол. Может, с ней стоит поговорить с журналистом? В ходе реализации указанных проектов были выделены 6 семейств вирусов, включая коронавирусы, и три вида патогенных бактерий, возбудителей чумы, бруцеллезы и лептоспирозы. Это связано с основными характеристиками указанных патогенов которая делает их привлекательными в целях поражения. Это устойчивость к лекарственным препаратам, быстрая скорость распространения от животных к человеку. Необходимо отметить ряд документов, подтверждающих факт передачи отобранных на Украине биопроб на территорию третьих стран, в том числе Германию, Великобритания, Грузию. Перед вами официальные документы, подтверждающие передачу 5000 образцов сыротки крови украинских граждан в афилированность с Пентагоном в центр Лугара в Тбилиси а также 773 проб, переданные в референс-лабораторию в Великобританию. Подписано соглашение на вывоз неограниченного количества инфекционных материалов в Институт Лёфлера в Германии. Анализ полученных сведений наводит на мысль, что украинские специалисты не осведомлены о потенциальных рисках передачи биоматериалов, используются по сути в темную и не имеют реального представления об истинных целях проводимых исследований. Вызывает озабоченность увеличение количества вспышек экономически значимых болезней на территории Российской Федерации и в европейских странах. Только в 2021 году ущерб от птичьего гриппа превысил 1,7 миллиарда рублей. Было уничтожено 6 миллионов голов домашней птицы. В европейских странах потери сельскохозяйственной отрасли от него составили порядка 2 миллиардов евро. В рамках проекта Flu Flyway... Харьковским институтом ветеринарной медицины изучались дикие птицы как векторы для переноса птичьего гриппа. Одновременно оценивались условия, при которых процессы передачи могут приобрести неуправляемый характер, нанести экономический ущерб, создать риски продовольственной безопасности. Данные документы подтверждают причастность Харьковского института к проведению работ по сбору штаммов вирусов птичьего гриппа, обладающих высоким эпидемическим потенциалом и способным преодолевать межвидовый барьер. Деятельность указанного института должна стать предметом международного расследования. Продолжает поступать информация о попытках уничтожения биоматериалов и документации в лабораториях Украины. Нам известно, что в ходе проведения ликвидационных мероприятий в лаборатории ветеринарной медицины в населенном пункте Хлебодарская работающие сотрудники, граждане Украины, даже не допускали в здание. Координаты данного объекта указаны на слайде. Для удобства проверки информации американскими журналистами мы использовали карты Google. Данная лаборатория осуществляет взаимодействие с научно-исследовательским противочумным институтом имени Мечникова в Одессе, в котором проводятся исследования с возбудителем чумы, сибирской язвы, холеры, толеремии. В попытке замести следы биологические отходы из лаборатории в Хлебодарском были вывезены за 120 километров в сторону западной границы в район населенных пунктов Тарутина и Березина. Все указанные факты фиксируются Министерством обороны для последующей правовой оценки. Необходимо сказать об экстренном уничтожении документов в Херсонской биолаборатории. Одной из причин подобной спешки может являться сокрытие сведений о возникшей в 2019 году в Херсоне вспышке дирофилиориоза, болезни которой передаются комарами. Возникает вопрос, почему четыре случая заражения выявлены именно в феврале, что не характерно для жизненного цикла этих насекомых даже с учетом инкубационного периода болезни. В апреле 2019 года представителями Пентагона посетили местное учреждение здравоохранения, где ознакомились с результатами эпидемиологического расследования и скопировали медицинскую документацию. Однако никаких документальных свидетельств, касающих данной вспышки в Херсонской лаборатории, не обнаружено. Считаем, что экстренность уничтожения подобных документальных доказательств объясняется стремление не допустить их попадания к российским специалистам. Кроме того, обращает внимание факт резкого увеличения в 2018 году среди проживающих в Луганской и Донецкой народных республиках граждан случаев туберкулеза, вызванных новым мультирезистентным штаммом. Эти данные подтверждены специалистами Роспотребнадзора. В ходе массовой вспышки, зафиксированной в районе населенного пункта Пески, было выявлено более 70 случаев заболеваний которые завершились быстрым летальным исходом. Это может свидетельствовать о преднамеренном заражении, либо о случайной утечке патогена с одной из украинских биолабораторий. В соответствии с Конвенцией о запрещении биологического и токсинного оружия, государства-участники подают в Организации Объединенных Наций сведения об объектах и проводимой биологической деятельности. Речь идет о мерах укрепления доверия, которые публикуются в целях контроля и выполнения Конвенции. С 2016 года, момента, когда реализация упомянутых нами проектов, в том числе ЮПИ-4, ЮПИ-8, П-781, США и Украина сознательно умалчивают о них в международной отчетности, несмотря на их явную военно-биологическую направленность. В документах не отражено финансирование украинских лабораторий американскими военными ведомствами. Подобная скрытность – еще один повод задуматься об истинных целях Пентагона на Украине. Хочется напомнить об исторических фактах, когда подобная безответственная деятельность США за пределами национальной юрисдикции заканчивалась лишь формальными извинениями со стороны американской администрации. Так, в октябре 2010 года президент США Обама признал факт проведения незаконных исследований на гражданах Гватемалы, которые были умышленно заражены возбудителями сифилиса и гонореи с Белого дома. Российская Федерация неоднократно призывала к обнародованию данных о военно-биологической деятельности Пентагона на территории третьих стран. Однако коллективный Запад, ВВС США, последовательно блокирует эту инициативу, предпочитая проводить исследования в обход международных обязательств чужими руками. Мы продолжим изучение доказательств и будем информировать мировое сообщество о незаконной деятельности Пентагона на территории Украины.